Ефір сьомого каналу продовжує лайв студія, і зараз я до студії запрошую депутата Чорноморської міської ради Василя Богуйчука. ви вчора стали свідком трагедії біля одного з будинків у Чорноморську? Там впав та загинув, на жаль, хлопець. Розкажіть, що там відбувалось, і власне чи можливо було попередити цю трагедію? Насамнамділі на можна було, звісно, її... Эту траг... не допустить до этой трагедии, так как буквально месяц назад была комиссия в составе семи человек. Это практически вся обла администрация. Это все начальники управления и капитального будивництва. И э, были департамент э, житлово-коммунального господарства весь, и э, архитектурно-будивельная инспекция. Э, э, практически все. И Одесса был энерго в этом доме, были и я вел также стрим и показывал, что этот дом вели в эксплуатацию, но 100, 100, 100 семей, которые в нем проживают, это практически люди от безнадеги, потому что они до этого жили там в палаточном городке долгие годы, около 10 лет возле этого дома, и они туда заселились просто уже вынужденно. И есть заключение у меня от 26 грудня 2018 года заключение этой комиссии, где все подписались, что этот дом ну, не может считаться как сдан, сданный в эксплуатацию. Ну, во-первых, на этом объекте введено в эксплуатацию без системы пожарной сигнализации и системы дым, дымовыдаления. дыму выдаления. Так это я вам хочу сказать, что пожаробезопасность это только лишь один критерий, а там на самом деле еще есть ситуация большая с напряжением, которые практически по всему дому оголенные провода, вот такого вот такой толщины, которые очень высоко высоковольтные, они проходили по крыше. И я в своем стриме как раз говорил, что вот крышу показывал вода на крыше этого дома, как раз примерно оттуда, откуда как допускают сегодня сейчас много версий уже, что парень упал. И э, эти провода оголенные. Значит, я говорил, что вот вода, сейчас мгновенно кто-то становится на крышу, а там дом, будем таки говорить, молодежь, э, часто там собиралась, там что угодно. И бульбуляторы на этой крыше всякие там, и э, видно, что там и, коробки и ящики, и видно, что себе устраивали там такие, будем таки говорить, места для времяпровождения. И, э, то есть, я указывал на то, что ну, этот дом надо не просто, как говорится, довести до ума, для того, чтобы люди получили, это более 300 квартир, э, граждане получили свои квартиры э, долгожданные, 12 лет уже да, мы ждем, а как минимум надо предупредить, потому что в шахту лифта, там 20 этажей, чтобы вы понимали, и в шахту лифта уже падал человек и погибал в этом доме, потому я говорю, хотя бы на всех этажах надо было эти шахты позакрывать, это как минимум. Но шахты не закрывали, потому что инвестор во главе вот с Быченко, это замом мэра, и главой, как говорится, самим города, такой, как он является главой по ситуации чрезвычайно в городе, является сам голова, то есть мэр. Он же является и глава комиссии по чрезвычайным ситуациям. Значит... <связывая> они у у заверяли инвесторов, жителей этого дома уже полгода назад, что есть лифты, все 9 лифтов на все подъезды, они закуплены, показывали бумаги. Э -э на самом деле, сегодня, когда после комиссии бюджетной опять зашел к заму Мискового головы, куратору этого вопроса, этого дома, он говорит, сказал, почему вы даже хоть на не приехали на место, ведь я вам первому позвонил. То есть, опять же, есть это люди снимали в прямом эфире, где он просто говорит, хотите, я напишу по собственному желанию, уйду. Я говорю, нет, нет, мне не надо, чтобы вы уходили по собственному желанию или не по собственному, это будут решать на сессии ближайшие. Я говорю, мне надо, чтобы вы хотя бы немножко понимали ситуацию, которую вы привели. Чтобы вы понимали, инвалиды живут на самых высоких этажах, там, по-моему, 18-17. Семьи с младенцами живут также на 15-16 этаж. Это... Это без это без лифтов. Это с электричеством временным. Это все на скрутках, вы должны понимать. То есть у людей постоянно оно пропадает. Они живут по заоблачным тарифам там, потому что там считают, как стройка. И эти тарифы, они в 4-5 раз дороже. Да. И э, отопление практически такая же ситуация. Там один работает насосная, одна котельная. Она вся там просто в воде, чтобы вы понимали. То есть все аварийное, все на грани фула. И мы видим, что, ну, городские власти к этому относятся, мэрия, исполкома, они говорят, мы ничего вам не должны, мы вам ничего не дали. Подождите, как это мы не должны? 12 лет назад вы с этим Гандерой, хозяином э, стройтехснаба этой компании, с многострадальной, вы начали эту стройку, вы предоставили ему лучшие куски земли, вы предоставили э, людям документы, что э, это гарантированный город, вы туда, туда не запускаете никаких застройщиков чужих, только своих, которые всегда, э, э, как говорится, горожан не кинут. Сьогодні громадяни не просто кинути на произвол судьби, а ми ще відемо, що о, ежегодно там нещасний случай случається. Это раз. Після цієї трагедії ситуація може змінитися? Міська влада да. якось о, змінить свої дії, ну, оно може змінитися тільки то, що о, зам міського голови сьогодні вже був готовий підписати. И просто по собственному желанию как бы уйти, да? Но это, это еще опять же, это они, они все сегодня рассказывают, что они готовы уйти, но пока никто не ушел. Это демонстрация. Да, это демонстрация. Но я просто хочу сказать, что ведь есть все обращения и народных депутатов, которые присылали мэру. И все, этот дом необходимо признать не просто, а чрезвычайной ситуацией, ситуацию в доме. Признать чрезвычайной ситуацией. Там, чтобы, будем говорить, закончить все эти мероприятия по достройке дома, надо 26 миллионов. Гривен, 26 миллионов. У нас есть такие в городе, как долгострои, как гимназия, там мосты и многие э, позиции, которые мэр когда-то тоже обещал, что с городского бюджета туда ничего не пойдет. Но пока только идет все с городского бюджета, я как член и секретарь уже бюджетной комиссии, я просто заверяю, что... Э, Мэр мог за это все время, зная ситуацию, как Гендера, застройщик, который просто в открытую говорил раньше, что он не смог достроить дом, потому что когда-то с него Валерий Хмельнюк, это миски голова, потребовал авансом, ну, я не знаю, за их какие-то там договорнички, большую сумму, которую он ему выдал, а потом он взял в Минобороне, будем так говорить, продал Минобороне с этого дома то ли 40 квартир, то ли под 60 квартир, уже точно не помню. И эти все деньги кинули на счет в банк, который лопнул. То есть там такая, такая ситуация, что, в принципе, с этим домом постоянно, будем таки говорить, какие-то происходят махинации. С этими лифтами. Я знаю там, что есть люди, которые давали деньги, скидывались, эти сами же инвестора уже дополнительно. Лифтов нет. Сегодня мы узнали от зама мэра Быченко, что, оказывается, лифтов нет. Уже просто заколотите шахты, он рассказывает жителям. То есть ситуация такого формата, что обман на обмане, никто не отвечает ни за какие слова. И я вам хочу сказать, из-за мэр, и мэра не чувствует никакой ответственности. Я сегодня задал ему вопрос, этому господин Бужен, господин ему, ему абсолютно все равно. Даже я говорю, чисто по человечески. Вы неужели вам не жалко, вот что, э, во-первых, люди страдают, инвалиды, младенцы. Уже столько несчастных случаев в этом доме, э, и они будут продолжаться, потому что я вам говорю откровенно, как оно есть. Э, там высокое напряжение. Сегодня люди обогреваются разными обогревателями, которые берут очень огромное напряжение, и э, там, ну, я не знаю, должно пройти чудо, чтобы за зимний период не, не, не было какого-то там пожара или не было какого-то взрыва, потому что ситуация очень страшная, очень страшная. Будем радоваться, что за этот час... Трагедій подібних не трапиться. А, дякую вам за інтерв'ю. Нагадаю глядачам, що у нас в гостях був а, депутат Чорноморської міськради Василь Бугайчук. А, дякую вам. Дякую студія. за інтерв'ю. Ну, а, а зараз ефір сьомого каналу продовжить знов таки лайв студія. І будемо обговорювати вже міжнародні новини.